Доброго дня. Меня зовут Дмитрий Кальп. Я представляю автомайдан Киев. Я здесь нахожусь, потому что меня возмутило сегодняшнее обвинение наших активистов, тех, которыми мы простояли на Майдане, с тех, которыми мы добились победы над режимом Виктора Януковича. Меня возмутило обвинение их в сепаратизме. Мы здесь только для того, чтобы власть понимала и помнила, что мы добились тяжелым путем вильную, единую, соборную Украину. Мы продолжаем бороться за ее соборность, за ее целостность. Мы хотим, чтобы власть служила и делала все для народа, а не для своих карманов, набивая их и продолжая разрывать эту страну на части. Мы видели и слышали много обещаний от нашего президента, который, к сожалению, не выполнил ни одного. И один из методов, один из методов закрыть рот активистам, это обвинять их в всевозможных разных смертных грехах, в том числе и сепаратизме. Я смотрю вокруг, я не вижу здесь ни одного сепаратиста, ни одного человека, который бы хотел бы разделить эту Украину на части, либо каким бы то образом Поделить ее на феодальный строй. Я прав? Да! Да. да! Я бы хотел, чтобы наша власть слышала нас, чувствовала наши сердца. Мы не позволим больше никогда быть такому, как стало свет